Гондоны, блядь, одни сидят, походу, в чате, блядь. Еще раз сказал, скоро пизда всей земле, блядь. Кровь пьете Христа. Вы кто? Ганнибалы. Никогда в жизни в России я бы не стал, блядь, ментом ебучим. Всем привет, с вами Варгунин. И да, Денис Бажанов тронулся умом. Вышел я под наркотой в астрал. Когда-то это был супер одаренный бодибилдер с большими перспективами. Но сегодня это бомжующий наркоман, уверовавший в потусторонние силы. Что привело Дениса к такому состоянию, разберем сегодня. Ставим лайк Куринобол, чтобы он не навел на меня порчу, а мы начинаем. Перематывая 100-500 раз рекламу, когда ты смотришь мои видео, многое упускаешь. А именно, проект мой работает 7-й год каждый день. Я помогаю людям заработать деньги. Конечно, не всегда это получается, но если у человека все с головой в порядке, у него все должно получиться. Вот такие отзывы я получаю на ежедневной основе от своих клиентов. Кто знает, может, уже в следующем ролике именно ты захочешь показать свои результаты в моем видеоматериале. Абсолютно каждому, невзирая новичок он или профи, я гарантирую реальный результат. Понятное дело, что лежа на диване под жопу денежка течь не будет. Тут тоже придется чуть подумать. Поэтому, чтобы увеличить шансы на успех, вам нужно слушать мои рекомендации. У меня нет менеджеров первичной обработки. С каждым клиентом работаю я. Использую аудио, видео, сообщения, подробные гайды, инструкции, наработанные в течение 7 лет. Кто докажет мне, что в моем проекте невозможно заработать большие деньги, готов выплатить 500 000 рублей. Так как я не резиновый и не смогу обслуживать определенное количество клиентов, доступ через неделю закроется навсегда. А когда он откроется, я не знаю. А клиенты особо не отваливаются, потому что им нравятся мои результаты. Спешите, ссылка в описании и в закрепленном комментарии. Да, на полном серьезе, я не шутил. Я разговариваю с животными, я понимаю ящериц, я понимаю лемуров, я понимаю всех гекканов, я общаюсь с каждой птицей. Денису Бажанову, о котором я уже снимал ролики, сейчас 38 лет. Кратенько пробежимся об основных курьезах его карьеры. Многие наши блогеры и журналисты возлагали на него большие перспективы и повышали градус ожиданий у публики. В итоге, несколько лет такой раскрутки спортсмена, как и у многих других наших атлетов, кто ушел с орбиты, Лисуков и так далее, привели к тому, что выйдя он на турнир под названием Siberian Power Show 2021 года, сразу стало понятно, насколько сложно конкурировать Денису с не самым топовым на то время Михаилом Кржанником. На самом деле Денис в те годы стал подзабивать на бодибилдинг. А почему, расскажу позже. Парализовало полностью. У меня даже легкие начали отказывать. За руку тянет еще что-то. У меня вот просто вот так вот всего. Такое ощущение, что у меня даже уши свело. Ну реально, мне уже дышать плохо. Кололи какой-то самый мощный транквилизатор и сказали: сейчас ты уснешь. Через полчаса я выбегаю в трусах на сцену. Ты куда вышел? Ты только сейчас чуть не помер. Денис ел 6000 калорий. Максимальные дозировки фармы были в районе 6 граммов тестостерона и его производных. Например, в неделю 2 грамма тестостерона, 1 грамм примбалана и множество других препаратов в более мелких количествах. Но Бажанабок подметил, что увеличение дозировок привело к тому, что начал снижаться аппетит. Общее состояние ухудшилось, и организм просто не мог переварить такие объемы. Он настолько переборщил с фармакологией, алкоголем и общей калорийностью, что его печень превратилась в решето, когда ему удалили 3 огромных опухоли размером с теннисный мяч. Доброкачественные аденомы размером 5 сантиметров каждая. И через 5 дней у меня начинается перитонит. Это воспаление всех органов абсолютно. То есть опять смертельная фигня. Это даже возможно не из-за того, что они инфекцию занесли, а из-за того, что у меня сутки кровь была. Долго, да? То есть они все это воспалилось. Повторно вскрывают, повторно очищают. И опять я где-то дней 5 в этой реанимации. Все. И потом уже перевозят меня обратно. Было 3 тяжелейшие 6-часовые операции на печени с интервалом 5 дней. Атлет связывает такое развитие событий с чрезвычайной нагрузкой на орган. Ну, блять, еще бы. А с чем еще связать? Он любил использовать инсулин, а гипогликемию купировал 6 литрами пива с рыбой. Именно после этой и других операций он принял решение завязать с бодибилдингом. Врач его маме говорил, что он чуть не умер, и ему пора заканчивать. Хирург прикалывался надо мной, а хирург 2-метровый говорит: да я спокойно кулак, говорит, свой туда засовывал. Туда? Серьезно? Да, говорит, просто я спокойно кулак засовывал и все там вычищал. А еще он рассказывал, что за 3 месяца до операции на печени из его ноги выкачали 3 литра гноя. На ноге я вколол Канаду, то есть был абсцесс.
нога росла. То есть нога там, наверное, сантиметров 90 уже была. И температура постоянно 38,5. Пришел к врачу, говорит, ну давайте проколем. Это, наверное, просто у вас как его там называют-то? Инфильтрат или что-то такое. Протыкают шприцы, набирают гной. Туда прокалывают гной. Охренеть. Прокалывают толстой иглой. Глубже, да? Вытаскивают иглу. Просто струя, бац, блядь, на него. Именно гноя. Да, его просто с ног до головы облило нахрен и на пол. И потом начали просто вот так вот подставлять вот эти штуки из колес. 3 литра гноя, блядь, в ноге было. Вы как вообще жили? А это знаешь, как совпало? Я уколол, когда это укол Канады, когда был этапсесс, я еще тренировал ноги. У меня был надрыв. То есть опухло, и плюс я еще тренировал ноги, я надорвал. Опять опухало, опять разрезали, опять ставили там на 10 сантиметров, на 15, не помню точно. И, короче, опять все проходило, выходило оттуда. И так 3 раза. Я с этой резинкой ходил где-то с весны до сентября. И в итоге сделали этот рентген и сказали, у вас гематомы. Короче, из-за гноя, когда я надорвал ногу, гематомы в самой глубине мышцы, несколько штук оказались, и они тоже давали воспаление. И сказали, нужно сделать операцию. Там операция была недолгая, 40 минут. Также Божана Боку удаляли фибролипомы, которые в свое время образовались у него с обеих сторон шеи в районе трапециевидной мышцы. Вы можете обратить внимание, что в ранние годы Денис на фото и видео демонстрировал энтузиазм к бодибилдингу. Это было видно по его тренировкам и выражению лица на фото. А в годы, когда он прошел множество операций, его будто подменили. Дошло все до такого, что на совместных тренировках с Федоровым он выглядел так, будто далекого от бодибилдинга парня насильно заволокли в зал. И это замечали многие. Цитирую: «Блин, опять смотреть, как Божанов ждет, когда тренировка кончится». Именно поэтому у Дениса угас интерес к бодибилдингу. Судить его за это не нужно, потому что он выбрал путь здоровья и долголетия. Другой вопрос, правильно ли он все делал. Как сам заявлял Денис, он тренировался всегда самостоятельно, курс себе расписывал, позирование ставил и многое другое. Но атлеты, сопоставимые по его массе на то время, имели, как правило, несколько специалистов. Это тренер по позированию, обычный тренер, который выписывает программу тренировок, эндокринолог, который выписывает курсы, по стретчингу, массажи кто делал. То есть там целая когорта ребят, чьи усилия направлены на результат одного человека. И вот если бы это все было у Дениса, я думаю, таких проблем и операций у него точно не было бы. Вот я тебе сейчас отвечу на твой вопрос. На данный момент ты сейчас пишешь, и тобой управляют какая-то нечисть. 1,5 года назад 36-летний Денис сделал фейслифтинг, оправдывая это тем, что в 31 год, когда сделал операцию на печень и скинул за 10 дней со 150 до 105 килограмм, якобы столкнулся с лишней кожей на лице. Но такой эффект есть у многих. Я хуй знает, блядь. У меня сейчас борода, я не смогу так сделать. На канале «Железный рейтинг», где обычно зритель довольно вялый на критику и лояльный, в видео с Божановым после операции почти все комментарии сплошной негатив. Чтобы на таком канале было 99% негатива в комментах, это надо сильно постараться. Я не буду ничего читать, даже в виде примера, но вы сами видите, что многие очень расстроились, ибо Божанов до операции выглядел великолепно. А вы представьте, сколько людей мне написало в личку, где делал, сколько стоит, и это писали мужики. То есть обычные мужики, блядь. Ну, в основном писали 45, наверное, вот так. 48 лет, то есть, значит, это нужно. Но Денис использует странные аргументы в пользу того, что хейт в его сторону несостоятелен. Например, что после операции у него много кто спрашивал, мол, где он делал операцию, сколько стоит и подобное. А что общего между тем, когда у тебя интересуется, где-то сделал такую качественную операцию, между тем, нужна ли она тебе была в данный отрезок времени? Они ведь просто интересуются, где ты это делал, видя результат. Тебе эта операция просто не нужна была в тот отрезок времени. Нам говорили, что пройдет год и будет окончательный результат. Ну вот прошло 1,5 года. По сей день появляются странные отеки, какие-то покраснения и вообще несимметричный вид лица. Вот фото до, а вот после. Напишите вы в комментариях, как вы думаете, где у него лицо выглядит лучше. На фото до его эмоции и лицо было гораздо живее. У него были уникальные черты лица, уникальная фактура тела и голос, как у трансформеров. Он мог бы сниматься в крутых кинопроектах. Но, к сожалению, трава и стероиды, на фоне этого множество перенесенные наркозы, повлияли на его мозг деструктивно. Время Дениса настолько бесценно, что он находит время оправдываться перед хрен пойми кем
в комментариях, доказывая обоснованность своего поступка. Посмотрите, насколько часто он людям в комменты кидает это фото, якобы в доказательство необходимости данной операции. Ну, такая вот у меня продуктовая корзина. Так я готовлюсь к соревнованиям, так я их выигрываю. С Новым годом, блядь! Вот оно, блядь, счастье, ёпта нахуй! Чуть более года назад у Бажана Бока стали появляться странные видео и посты в интернете, а его поведение на ролике полгода назад было типичным портретом наркомана. Я тут заказ принимал. Блядь, тут. Работа. Денчик сейчас будет отвечать на ваши замечательные, потрясающие, ошеломительные вопросы. Одни те, к сожалению. Вот. Единственный вопрос, который здесь мне понравился, это будет в конце. Так, ладно. Очень странно говорит, дерганый, какая-то излишняя рефлексия и подобное. А потом он начал нести ахинею в своем чате Telegram. Если что, все ссылки на его чаты я оставлю в описании. Может быть, он уже их удалил. В любом случае, если есть какие-то вопросы к его высказываниям, можете смело обращаться к нему. Если что, у меня все это сохранено, а я лишь показываю, до чего доводит наркота. Да, на полном серьезе, я не шутил. Я разговариваю с животными, я понимаю ящериц, я понимаю лемуров, я понимаю всех гиканов, я общаюсь с каждой птицей. Я их понимаю именно на русском языке, только мне нужно синхронизироваться с их мозгом, с их фантомом. Я делаю это очень просто. Насчет предсказания будущего я не хочу пугать людей. То, что вам предсказал Нострадамус, то, что вам предсказала Ванга, в принципе предсказала правильно. То, что мы вот сидим там в телефонах и так далее, что вода будет цена, как сейчас, вода дистиллят, по сути, витамины приходится принимать. Все так. Но сразу скажу, это моя сестра. Нихуя себе! Сразу скажу почему. Я очень часто нахожусь в астрале. Я вижу, кто мне и что мне. На самом деле на нашей земле очень много родственников у меня. Ты что, меня за мусора считаешь, что ли? Никогда не стал бы мусором в России. Это, блядь, самого себя не уважать. И я в детстве, когда мне было 18 по 20 лет, пиздил мусоров. Ну, такие компании у нас были и так далее. С кем общался, неважно. Мы их пиздили. Никогда в жизни, в России я бы не стал, блядь, ментом ебучим. Эти крысы ебаные мне всю жизнь испоганили нахуй. Я живу здесь один в Таиланде, блядь, бомжую нахуй. По сути, я на самом деле сейчас живу на улице. Мне негде жить. Вот. Настолько у меня все херово. То есть мне негде жить. Настолько меня пидорасы GSS кинули, чтоб они все крякнули. Кстати, на внутренней кухне я неоднократно слышал в течение последних многих лет, что Денис перекидал кучу народу. Как партнер он ненадежный и в целом проблемный товарищ. Не защищая тут GSS Labs и других, которых он упоминает, но тут, я думаю, именно в Денисе есть проблемы. А сейчас будет несколько видеокружков, тянущих как минимум на несколько статей УК РФ. Ты сейчас пишешь, и тобой управляет какая-то нечисть. В церквях вы едите плоть Христа. Вам говорят, да? Посмотрите на их посохи и чело, которое они бьют. Кровь пьете Христа. Вы кто? Ганнибалы, значит сатанисты. Пошли вон отсюда, блядь, из чата. Кто спрашивает, куда пропал Бажанов, тот долбоеб. Сразу говорю, Бажанов на месте, каналы украдены и так далее. С Ютуба я ушел, потому что я ушел из бодибилдинга, так как я ненавижу этот спорт и Россию в том числе. Можете передать кому хотите. Россия параша. Вы потому что все ебучие сатанисты. Вы носите кресты. То есть вы носите знак того, что Люцифер победил Иисуса Христа. То есть все, кто носит крест, вы сатанисты и служите сатане. Понятно вам? Правда вам как? Слышали, наверное, о таком, да? Я еще очень много могу чего рассказать. С осени бомжую. Ну, вернее, я
всю зиму жил на сбережения. В Россию-то мне нельзя, понятно. Там всех сажают, блядь. А GSS вместе с Ваней Пивоваром у меня спиздили клиентов. И месяц треки не выдавали. А форсматчили мое имя. Твой друган Максик подключился, пообосрал меня везде. Все мои клиенты увелись. Мои 2 канала спиздили нахуй. По 2500 человек. Я бомжом остался. Я тут жил и на улице. Я пил воду из-под крана. Несколько дней не ел, блядь. Под дождями, блядь, под всякой-то хуетой. Вообще без денег остался. Полная хуета. Проебал в крипте эти, блядь, NFT коллекции сраные, блядь. $60 000, блядь. Никому нахрен не нужны. У меня 3 картины просто, блядь, с кошелька спиздили. Одну я, блядь, отдал, блядь. Знаешь кому, блядь? Сейчас обосрешься. Я хотел это, чтоб ты помог. NFT коллекцию. У меня Солон Андерс, блядь, был на OKX. Вот. Мне похуй. Я отдал, блядь, уже от безысходности, блядь, знаешь кому? Гостюнину нахуй. Блядь. Но я думаю, что он меня не наебет. Не знаю, почему такая вот уверенность. Вот. Ну, даже если он наебет, мне похуй. Вот просто дело в том, что я уже тут как бомж уже с марта, блядь. Поэтому мне поебать. Мне тут кто кормит, блядь. Даже деньги давали на хостел. Я в хостелах жил по 200 бат, блядь. Это за 500 рублей за наши деньги. Где по 6, по 10 человек живет. То я тут пиздец как скитаюсь по острову. Мне заебись так. Мой менеджер, которого я нанял, Ваня Пивоваров, микс-тест, так поднасрал охуенно. Я желаю ему всего самого доброго. Балтику уже посадили, да? Вроде как. Или кого там посадили-то? Или клона Балтики, не знаю. Но прикрыли там конторку-то. Тестогамщику сраную. Писали же люди мне уже кто на него работал. Так что мне как-то это похую. Следующий на прицеле у меня GSS, Oxyfarm и Хилма. Вот. Как бы первого конкурента убрал. Еще 3 осталось. И я, блядь, очень мстительный. Неважно, блядь. Я читаю Библию, я читаю молитвы и так далее. Но я ни за что не прощу, что у меня отобрали заработок, и я теперь год практически не вижу, сука, сына, блядь. Я готов зарезать каждого теперь, блядь. Максу я тоже теперь эту припомню хуету. Скоро жди, будут интересные новости у Макса. Либо с его сыном, сука, либо с его женой, либо с его здоровьем, либо с его родителями. Жди скоро, блядь, в течение полугода будет столько интересностей, что ты охуеешь просто. Я настолько злой стал, блядь, на всех, блядь, русских. Я ненавижу настолько Россию, блядь. Я готов, блядь, просто, мне бы красную кнопку дали, я бы нажал бы, блядь. Чтобы просто всю Россию разнесло нахуй. Вот так, друзья, сказать, что я в ахуе, ничего не сказать. Поэтому, когда кто-то увлекается травкой, веществами, особенно на фоне приема стероидов и особенно на фоне множества операций под наркозом, вот мозг может свариваться по такому принципу. И год назад он уже признавал, что с ним не все в порядке. Я на всех роликах разный, то есть я постоянно меняюсь. Там, то такой, то худой, то большой, то с волосами, то без волос, то с бородой, то, блядь, пластика, как якут, блядь, вот такой. То еще что-то, блядь. Короче, люди охуевают и думают, что происходит у него с головой. Ну, говорят, ну, реально много 1000 оттенков Бажанова. Да, то есть, ты знаешь, это как вот фильм, этот, как это называется, «Сплит», да? 21 личность. Мне как что-то такая шизоидная тема, может быть, и есть, да, не отрицаю. Но если бы я был шизиком, я бы это не признавал. Вот, ну, я думаю, какую-то роль это все равно сыграло на психике, и такой, какой я есть, своеобразный, да. А знаете, почему Бажанов натуральный дурак? Да потому что он свалил в Таиланд, высказывает там все вот эти негативные вещи, которые тянут на множество статей. А здесь, в России, у него осталась жена и ребенок, которых он больше года не видел. Получается, он своих родных подставляет под всякие угрозы. А потом, когда ребенок вырастет, и он захочет, например, отучиться в очень престижном вузе, устроиться на работу в структуры или в нефтегазовую отрасль, или в другие подобные истории, где можно заработать много денег, но требуется высокая репутация и образование. Его просто никуда не возьмут, потому что на его папаше будут висеть несколько уголовных дел. И вообще он, скорее всего, будет в розыске. Вся эта история Бажана Бока ляжет пятном на несколько поколений вперед. Если человек из-за своих действий готов подставить своих родственников, которые к этому не пришей пизде рукав, не иначе как дураком его не назовешь. В один из последних разов, когда он приехал в Россию, назвал здешних людей гондонами. Хвалится, что 2 отправил в реанимацию.
Хотя, смешные следы на кулаках, но это явно не так для двоих выглядит. Ой, хотя, если бы это было действительно так, его бы моментально в СИЗО отправили. Сейчас я вам расскажу мнение о Денисе от нескольких его бывших коллег, которым мне поделились на анонимной основе. Вообще, такое мнение анонимное, я не люблю этим заниматься, потому что всегда можно списать на то, что я это все сам сочинил. Но так как вы можете видеть, что он делает в интернете, многое из этого, в принципе, сопоставимо. Цитирую. «Он никогда нормальным не был. У него нет друзей, с кем бы давно дружил, так как срется постоянно. С женой то же самое. Выгонял из дома ее и подобное. На людях он один, вживую другой. Переломный момент, думаю, был тогда, когда начал сильно больше зарабатывать. И на фоне этого поехала крыша. Легкие деньги появились. Телевизоры покупал по 500 000 рублей. При этом хаты своей не было. В лучшее время зарабатывал минимум 1 000 000 в месяц. Но бабки инвестировать не умел и все просрал. Он был наркоманом еще до спорта. Бодибилдинг его сдерживал. Но траву давно курил. Наркоманы бывшими не бывают. После завязки с ББ опять начал курить. За раз чуть ли не граммовые косяки. И начал дышать газом, которым накачивают шарики. Со всеми пересрался. Куча менеджеров поменял. Сейчас живет в другой стране и обсирает Россию. Хотя все, что у него было и есть, дала Россия. В РФ осталась жена с ребенком. В Тае живет один. От безделья ударился в вымышленных персонажей и потусторонние силы. Боится лететь в РФ, потому что очень многих кинул и оскорбил. Ему уже один раз давали пизды. Кучканули и попросили извиниться. После этого начал сотрудничать с определенной компанией и потом стал засирать хозяина этой компании. Когда он кидал народ, за него все возвращал менеджер. Если сделаешь пост, чтобы тебе писали те, кого он кинул, то соберется куча народа. А давайте проверим. Напишите в комментариях, кого кинул Денис Бажанов и как это было. Ребята, я вообще не понимаю. Заказ там, да? Я сказал, заказов 1-2 дня не будет. Треков, народ, заказы все увеличились. 4-5 дней, примерно так. Сейчас майские праздники. Кто пишет, он же рам по трекам каждый день по 10 раз. Вы что, ебанутые, что ли, блядь? Идите нахуй, блядь, гондоны, блядь. Пиздуйте вам, блядь, в самокаты, заказывайте там тестостерон, ебанашки, ебаные. Блин, хотите верьте, хотите нет. Вам скоро всей земле скоро пиздец. Цивилизации. Вот что хотите, то говорите. Скоро будет полный разъебос. Буду материться, как мразь. Потому что здесь гондоны, блядь, одни сидят, походу, в чате, блядь. Судя по всему, одни гондоны, блядь. Еще раз сказал, скоро пизда всей земле, блядь. Или вы что, тупые, что ли, все нахуй? Вы живете в каком-то сне, блядь, в своем мире, блядь, ебучем. Вы что, дебилы, что ли, блядь? Вокруг оглянитесь, блядь, что-то происходит, блядь. Ебаноиды, блядь. Ебаные бесы вы, блядь. Вот вы кто. Чтобы понимать, насколько Бажанов был одарен и что бы с ним было, попав он в грамотные руки, посмотрите этот фрагмент. Мои первые соревнования были в 26 лет, когда начал курсить. То есть, через 9 месяцев уже весил 82. Через 9 месяцев я вышел, меня тогда подводил Фатеев месяц. Я вышел 107 на сцену уже. Охренеть. Уже на сцену, уже На 107. сцене, да, с 82, 170, то есть я весил 120 уже через 9 месяцев. И на сцену вышел 107, второе место на Московской области. Вот первый мой дебют был. То есть, я рост как на дрожжах. А сегодня это скитающийся в Таиланде бомж, потерявший буквально все по своей глупости и из-за наркоты. Единственный его заработок – это продажа программ тренировок и каких-то препаратов. Да, то есть, когда ты ставишь плазмиду, ты ставишь ее, если, например, колени где-то латерально сантиметров 5-7 от колена инсулинкой, в локте также в длинную головку трицепса, плечи, если болят, в плечи ставишь, как-то так. Я думаю, в трапецию можно ставить, у кого позвоночник или шея, там что-то болит. Локально будет лучше восстанавливать. Поэтому пишем в личку. И так тоже бывает, друзья. Берегите себя и своих близких от разных увлечений непонятными веществами, чтобы не поставить крест не только на себе, но и своих нескольких поколений вперед. А кому нужны куринобол, грачеболин, ресостероны и прочие? Безостероны, нормальные препараты, а не те, которые рекламируют всякого рода наркоманы, сидящие в Таиланде. Есть специальный сайт, где вы все это можете достать. В отличие от других магазинов, их прайс достаточно высок. Поэтому ко мне не обращаются школьники за консультацией, потому что у них нет денег.
они покупают всякое говно. По промокоду VARK, тем не менее, вас ждет скидка 10% на каждый заказ. Ссылка будет в описании и в закрепленном комментарии. А если ты платишь больше 149 рублей в месяц за VPN, прямо сейчас отписывайся, потому что есть VPN, который будет дешевле и при этом работать качественно и с хорошей скоростью. Помимо этого, я каждый день получаю хорошие отзывы по поводу данного VPN. И самое главное, что с сентября будет полный запрет на VPN. Поэтому кто успеет его установить, у того будет обеспечено качественное соединение с зарубежными сайтами. Поэтому спешите, ссылка будет в описании и в закрепленном комментарии. Ну и не забываем подписаться в мою телегу 18+. Там я каждый день разыгрываю до 10 Telegram премиумов для своих зрителей. Так как их там немного, у вас есть шанс не просто выиграть его когда-то, ну а сделать это несколько раз и, например, кому-нибудь подарить. Ребят, также не забудьте подписаться на нашу телегу, ссылка в описании. Если понравился обзор, пиши фразу Там караул, ёпта. Не забываем чекнуть телегу по заработку, магазин с препаратами, а также телегу 18+. И VPN устанавливайте, чтобы все это работало хорошо. А кому нужны срочно деньги и завалялась лишняя квартирка, вы можете позвонить по этому номеру телефона или написать соответствующий WhatsApp и решить все свои вопросы. Даже если квартира обладает некими обременениями, быстрый выход на сделку. Ну а с вами был Варгунин Дмитрий. До новых встреч, друзья!